я как-то утром выхожу из подъезда, вижу, соседка сидит. Я к ней подхожу, говорю, вы сплетница. А она мне говорит, у тебя муж пьяница. Ну, я улыбаюсь, делаю вид, что все хорошо, что я вроде как бы счастлива, только не знаю где. Говорят, есть мужья, которые пьют и гуляют, а с моим полбеды. Он только пьет, он не гуляет. Я точно знаю, потому что он падает, ему нельзя гулять. Ну, соседка, он вся от ревности высохла. Все следит, чтобы ее мужа не отбили. А я спокойна. Но его не отобьют. Ну, а если отобьют, то сразу вернут назад. Соседки-то все стирают, крахмалят целыми днями. Все на веревках висят эти по три простыни, белые такие. Ну, а как же, непьющим мужьям комфорт же нужен. А пьяницам не важно, на чем спать. Мой вообще предпочитает на улице. Зато какая окружающая среда. Ну, особенно по пятницам. Те соседки вообще ночами не спят. Они все думают, куда положить зарплату мужа, в какой банк, то чтобы дивиденды капали. А я сплю спокойно. Ну, если вообще сплю. Я что тут думаю? Тут думаю, не думаю, я себе последнее платье в прошлом году шила. Ну, эти мужья, они такие, они, если их жены обижают, они не шелохнутся. А мой, он другой. Мы с ним тут как-то решили прогуляться, так. Не успели из подъезда выйти, а он уже, смотрю, кого-то бьет. В общем, с ним не соскучишься. А еще скоро нашего сына из садика исключат. Говорят, разве не по годам. Все, слов много знают, а все не те. Некоторым мужьям пишут на работу письма, ну, мол, плохой отец там, все такое. А моему ни строчки. Некуда. А кто сказал, что нельзя жить на одну зарплату? Неправда. Мы живем на одну, на мою. Но он меня любит. Но, правда, странной любовью. Если что, говорит, покалечу. Чтобы никому такая красивая не досталась. А недавно он очки мне разбил. Я спрашиваю, что ж ты надела желанное, он говорит, это я тебя по очкам победила. Олимпиец спорный. Говорят, иди жалуйся, куда? Профсоюза любителей выпить нет. В полиции, говорят, ничем помочь не можем. Вот если убьют, другое дело. Кто сказал, что я плачу? Где слезы? Это, ну, а может и плачу. Но это же все сквозь смех. Или наоборот.